Всем привет! Это шоу «Катя на вате», где мы обсуждаем самые приятные и самые главные новости, которые произошли к этому часу. А приятные они, потому что мир прекрасен. У нас в гостях Саша Стук, комик из Приднестровья, и мой хороший знакомый. Да, привет. А ты волнуешься или что? Я нет. Ты молчишь, что сказал? Поприветствуем Сашу. Саша поприветствовал всех. Почему ты мне в глаза не смотришь? Я работаю со зрителем. Я профессионал. О боже, ты так кстати, Катя на закате. Хочется узнать нам, как у всех дела. Катя на закате, боже, Катя, хватит, нам хочется еще. Ладно, Саш, спасибо, что пригласил нас снимать к себе домой. Все, ладно, я хочу обсуждать новости. Ты вообще шаришь, что на этой неделе произошло? Где? Вообще в мире? Ну, что-то шарю точно. Ну там бомбочки. Взрываются везде, это я шарю. Новость 1. Задержан карлик, ворующий кенгурят из зоопарков. Наконец-то его схватили. 30 сентября из Ярославского зоопарка украли кенгуренка Кроша. Еще 2 детеныша пропали из парка птиц под Калугой. Следователи сначала предполагали, что кенгурят похитил ребенок, однако задержанный оказался карликом. Как пишут 112, Кроша он успел продать, и еще одного детеныша хотел обменять на макаку. Крош. Украл Кроша. Не, вообще угарно. Это, наверное, этот боевой карлик, который... На которых на вечеринке, знаешь, оказывается, есть боевые карлики. Из пушек стреляют. Они обычно пожарными все работают. Где в стриптиз-клубе? Ну, маленькие карлики. Пожарные работают. Что, их в трубу можно было засунуть? Я не знаю, они обычно как компашкой бегают. Ты про миньона? Нет. Не, меня... Ты бы расстроился, если бы тебя обменяли на макаку? Был бы я кенгуру? Не, макака — это следующий уровень. Кенгуру пока только могут драться. Макаки уже там цепляют, хватают вещи, дубинку используют. То есть макака больше ценится, чем кенгуру? 100%. Человек еще чуть больше. Это вообще равный обмен, но странно, Тогда где почему- такие страсти вертятся. Продают краденых макак. Почему тогда сразу не украсть макаку? Не, может опасно. Ты заходишь в клетку к макакам, и там вся макакья банда, а они супер мощные. Ну, макак супер мышцы, они... Это нереально. Украсть макаку из зоопарка нереально. То есть, Маленького кенгуру. Ну, угарно, что он украл именно Кроша. И на этом карлик украл Кроша. Он хотел спасти просто брата. Говорит, Крош. ну хуй знает. Я вообще... Блять, как задерживать карлика? Я не знаю, детскими наручниками вот это, знаешь, когда полицейский набор покупают с пластмассовыми. Все остальное негуманно. Угарно, что они еще думали вначале, что это ребенок похитил. Это вообще какое прикрытие, да, у карликов? Мне кажется, он сидел и такой... Я карлик, мне все можно. Я бы тоже так думал, реально. Был бы я инвалидом, например, без ног, у меня было бы тоже ощущение, что, ну, плюс-минус, типа, дать по жопе подруге могу. Там кинуть в полицейских помидором, и все сойдет с ног. Блин, поскорее бы, да? Европа запустит спутник камикадзе стоимостью 3 миллиона евро, чтобы посмотреть, как он сгорит в атмосфере. Бля, честно, я уже в ярости от этой новости. Это когда ты живешь в маленьком провинциальном городе, и мэр такой: мы потратили в этом году на салюты 3 миллиарда рублей. Мы думали вам раздать или вот этот ебанутый салют еще все вместе посмотреть. 15 минут. Да, это 100% эта тема, когда снюхали кокаина просто на 300 миллионов. И что придумать? Так, давайте придумаем такой летательный аппарат, который не улетит. И посмотрим, как он сгорит в атмосфере. Это получается очень плохой, потому что все стараются сделать так, чтобы он не сгорел. Так они же еще... Ну, не все же смогут посмотреть, как он сгорит.
Они могут нам сказать, все, он сгорел. Да, да. И 3 миллиона евро вместе с ним. Покажут нам видео с Burning Man, такие, это горел. Вот, 3 миллиона евро стоило. Ну, прикольная новость, прикольная. А это весь Европейский Союз придумал такую идею? Написано Европа, я так понимаю, что... А это новости с Европа Ньюс? Европа Плюс? Не знаю, это мне по почте прислали. Смотри, спутник размером со стиральную машину оснастят 200 сенсорами. Блин, я забыла, как читать. Может, Вслух. очки снимешь? Нет, там прикол. 4 камерами и социальной капсулой, которая выдержит реентри и передаст важные данные о температуре и силах, воздействующих на аппарат. Пип-пип, факс, пип. Не понимаю ничего. Всё Короче, дальше. они решили, что это надо сделать, чтобы собрать уникальные данные о том, как спутники распадаются при возвращении на Землю, чтобы в будущем разобрать аппараты, которые полностью Подожди, сгорают. Они до этого не знали, как это происходит? Они То есть, хотят, чтобы он не оставлял космического мусора. Может, еще никто не вернулся ни разу? Они думают о том, как сделать, чтобы космического мусора не было. Может, перестать пускать? Вот. Ну, я не знаю, что сказать. Следующая новость, пожалуйста. Футболистам подарят iPhone 16, но есть нюанс. Им нужно отказаться от снюса. Игроки Костромского «Спартака» 2 года кидают снюс, что сильно настораживает владельца клуба. Поэтому он решил пойти на такие меры. Может, футбольный мяч им купят, он будет кидать мяч? Блин, ну это Там так слишком... прямо и написано, кидают снюс. Это Да, не ты придумываешь. отказавшимся от табачных изделий российским футболистам подарят iPhone. Футболистам подарят iPhone 16, им нужно отказаться от снюса. Это не придуманная новость. Это не придуманная новость. Я тоже считаю, что это очень мало iPhone 16 за то, чтобы отказываться от снюса. Это как минимум хотя бы MacBook. Ты бы отказался? Я бы скорее от футбола отказался. За iPhone 16. Есть хорошие новости с утра. Катя Лель рассказала, что если Земля... Катя Лель говорит, это уже хорошая новость. Это же она, пиу-пиу, инопланетяне, меня похитили, чтобы сказать. Да, это она, да, ее... Правильно? То есть ты читал новости с утра? Не, она ж недавно... у ее трек старый завирусился. Ее узнали во всем мире и что-то начали звать на интервью, но она там на первом интервью выдает. Все, меня похитили инопланетяне, держали 3 недели. Вернули меня на Землю, и теперь я буду проповедовать вам жизнь инопланетянскую. Так вот об Но это этом. прогрессивно, это не про... Блин, охуенно, что ты в курсе уже, потому что Катя Лель рассказала, что если Земля утонет в мусоре, то пришельцы переместят нас на другую планету. Отличные новости. А ты хочешь реально. посмотреть видео? Как она это говорит? Как вы думаете, придется ли человечеству переезжать на другие планеты из-за загрязнения Земли? Я думаю, прежде всего, высшая цивилизация будет делать все для того, чтобы нас сначала спасти. Я думал, сейчас начнет говорить, помните, как на видосе? Она так делала? Нет, было видос на каком-то первом канале, типа, пришла тетка и говорит, я знаю инопланетский язык. Они говорят, ты что вы сказали? Я приветствую вас на планете Земля. Дорогие жители. Поняли, пожалуйста? По возможности в этом земном воплощении, но если это уже будет категорически вверх загрязнения, то все-таки, я думаю, нас будут перемещать. Да, мы уже грязные сучки. Придется ли Ты слышал, что у нас микропластик в яйцах? У мужиков у всех. В семенных этих железах там уже микропластик скопился. Мы уже мусор. То есть они не будут разлагаться, яйца? Правильно? Да, Ещё 200 лет. 200 лет. Такими останутся. Блин, лучше сохранить. Тогда... Ну, или мы бы начнем рождать этих резиновые человек из фантастической четверки. Микрояички с микропластика. Двойная боль. А что ты сказал? Мы перерождаемся. Мы будем... Следующее поколение уже будет резиновый человек из фантастической четверки. То есть, когда нас найдут какие-то следующие поколения, они найдут резиновую бабу и найдут... И нас скажут, И они, нас. видать, совокуплялись. Это 2 вида, которые жили на Земле. Да. Причем резиновая баба создала. Потому что как еще попала в яички микропластик?
Только Но с резиновая резиновых баба ног. выглядит как первый этап развития. То есть сначала она вот... заразила. Вот как миф, теория заговора, что спид пошел от обезьяны. Это не теория заговора. Ну, Ты еще скажи, против что... геев, может быть. Ты еще скажи, что сот не существует. Ты что, долбоеб? Надо было тебя перед тем, как приглашать, проверить на твои взгляды на жизнь. Так, а про что я говорю? Вот. И также подумают, что... Не так же подумают, а так есть. Что микропластик в яичках из-за непосредственно резиновых баб. Но они так заразили буквально. Если вы понимаете. У тебя была резиновая баба когда-нибудь? Да. Реально? Один Это твоя... Не у меня, а была общая. Бля... Не, ну у нас была вечеринка. Я думала, ты скажешь, типа, моя вторая девушка. Типа, сначала была Настя, потом резиновая баба. Нет, нет. А. У нас была вечеринка, и мы насмотрелись фильмов крутых американских. И там всегда резиновую бабу так запускают. Ну, мы тоже купили. На плечах ее чуть поносили, и все. А не было такого, что вы поругались с пацанами в компании за нее? Это ты была. В смысле, что я? Из-за тебя поругались. Ярослав Могильников посвятил стих Анне Персильд. Первые- Анечку я знаю. Первые буквы каждой новой строчки складываются в имя и фамилию актрисы. Аня — это младшая или старшая? Новая пара? Это я новость дочитала. Я понимаю, Аня Пересильд. Это же дочка или мама, которая летала в космос? Я вообще не знаю, кто это. Операторы. Видели российский фильм «В космосе»? Маленькая там девочка, которая снималась в реальных условиях пацана или тетка? Да, это слово пацана, это это ее дочка. Так, стихотворение. Ангельский голос, что листаю ушами его. Но нельзя отрицать, ушам без него нелегко. А можешь ты с выражением прочитать? Ангельский голос, что листаю ушами его, но нельзя отрицать. Ушам без него нелегко. Найти ли тропу, что отвела меня к тебе? Арка открыта. Есть ли в ней то, что что-то вовне? До конца? Ну да. Ну а зачем он это писал? Просто оставить, если не знаю, разок к самому себе. Если что-то там, я знаю. Стой! Я вижу себя, но в тебе. Или вы хотите сказать, что мягкий знак вдруг затвердеет? Ложь ведь, понимаете? Раз и пригреет, проиграй. И такое бывает. Что на глаголы рифмуют долбоебы, блядь. Ты бы отсосал Ярослава Могильникова после такого стихотворения? Я бы отсосал пересиль. Там потому что что-то твердеет. Вы слышали точно? Мягкий знак. А тебе понравилось произведение? Я думаю, что мы должны разобрать это стихотворение. И выкинуть? Так, по слову, вырвать, блядь, в разные места, в разные мусорки? Как рестражи закопать и... Ну, ты давно посвящал даме стихотворение? 19 лет. В 19. То есть 10 лет назад? Да. Блядь, да. Прямо еще и осенью это было. А ты можешь его вспомнить? Нет. Ну, ты его помнишь? Нет. Ты врёшь. Нет. Теперь я Нет. найду это стихотворение. Нет. Я напишу твоей маме. А Саша-то у нас поэт! Саша у нас девочкам стихотворение. Еще стоял, наверное, где-то у бордюра. Так я маме и писал, ты спросила просто. Даме писал. Стоял как долбоеб где-то такой. Я тебе зачитаю стихотворение. Нет. Там было все по-балабановски. Ты ее ёбнул сначала? А потом стихотворение зачитал. Да. Умри, тупая шлюха. А, ты уже мертва. Но я считаю, что ты должен снова начать писать стихи. Хорошо, Катя. Так. Невероятная история дружбы леопарда и коровы из Пакистана. Жители деревушки в Пакистане стали часто замечать леопарда, и оказалось, что каждую ночь он ходил навещать на ферму корову. Телку, то есть.
которая, вероятнее всего, кормила его в детстве, когда животное потеряло маму. Но после того, как там установили камеры, животное ушло и больше не вернулось. Видимо, почувствовало опасность. Да это значит фейки вообще, селяне просто напридумывали, чтобы к ним приезжали люди. Ну А вообще нахуй они история камеру поставили? кайфовая. Что? А зачем они камеру Да поставили? я бы тоже поставил, ты что, такой ништяк снять? Я обожаю, когда животные межрасово дружат. Недавно видел медведя малюсенького и леопарда тоже, по-моему. И они в детстве сильно игрались, думали, они друг друга загрызут. Но потом их пересадили, они начали плакать, их опять соединили, вот они уже здоровые и живые. Вообще, кайф история. И я думал, это такая же, поставили камеру и все. Не было никакого леопарда, это вообще просто твари. Сначала вы обрадовали меня. Есть видео, видеокамеру поставили, оно исчезло, конечно. И так с привидениями всегда тоже. У меня дома привидения, кстати. Но когда приходят посторонние люди, они уходят. А если они влюбились и хотели тайно встречаться? И тут сразу пришли люди, эту камеру поставили. Может, у тигра, у леопарда, может, есть жена. И вот, это уже другой вопрос. Ну, конечно. Семья, леопердята, да? Леопердята? Щенки, котята, леопарда. Кто это? Леопердыши? Как же все-таки удивительна природа. Не, ну хорошая новость. А комментарий мне еще лучше. Не, ну это самые главные, которые сейчас были. Новости? Да. Это все. Ты, по-твоему, это все не важно? Не, это отличная новость. Я еще хочу. Да не-не, я говорю, что это все будет. Есть еще важное. Есть еще важно. Конечно. Василиса Кукаяка в свои 7 лет начала получать зарплату от родителей. Я тоже получал. Лена поделилась, что с недавнего времени они перестали покупать дочке все, что она хочет, и ограничили ее бесконечные желания карманными деньгами. Охуевшая какая-то мелкая, да? Типа бесконечные у нее желания. У девочки теперь есть своя карта, где она копит на что-то очень нужное. А излишки игрушек Васю приучили отдавать нуждающимся, которые она сама с радостью собирает и передает в фонды. Блин, ну... Я получал в детстве не зарплату, а типа антизарплату. Если Как сейчас. все хорошо, да. Если все хорошо, то у меня ничего не происходит. Но если там тройка, то я получаю пизды. Тебе долги типа вписывали? Мне батя вписывал. Не, я подумала, ты получил тройку, они такие, теперь ты нам должен 100 рублей. Давай, малой, еще из этой ситуации выкручивайся. У тебя там деньги набежали, тебе работать надо. Не, ну реально, мне какое-то время мать пыталась продвинуть тему, что за хорошие оценки дает там рубасиков, ну что-то недолго Чего выдержала. дает? Рубасиков. Мне другое послышалось. Чего? Дубасиков. Угарно у вас там Приднестровье. Блин, да, тебе надо было пару приднестровских новостей взять. Там всегда топ. Солнечный топ-контент. Я просто не думала, что это на что-то повлияет. Так, ну что? Ты про Приднестровье? Еще сыграет свою карту, не переживай. А какая карта Приднестровья? На арбуз поменять. Нет, из колоды. Бубновый валет как будто. Да не, с картинкой точно не с картинкой. Ты чё? С ума сошла. Честно, даже не знаю. Я бы назвал 8 бесконечность. Почему, ты должна спросить? Почему? Потому что это, я считаю, это центр вселенной, и оттуда начинается вся жизнь. Там еще ничего нет, никакой жизни. И оттуда вокруг так все разрастается. А ты бы хотел найти петроглифы, где изображен первый приднестровец? Да. А ты? Если бы это я лично нашла, это было бы круто. Ну, в такой жилетке ты можешь найти, тебе буквально вот так надо входить. Покопай. Всегда в таких жилетках что-то находят. Иначе зачем такие карманы? Чтобы находки прятать. Ты не хочешь Василису Кукаяку обсуждать? Я думала, тебе больше понравится эта новость.
Василиса Кукаяка, но она какая-то злая чуть маленькая. Не хочу ее обсуждать. Почему? Но она злая. Ты на чуть. нее зуб-то точишь? Нет, Хочешь ей что-то сказать лично? нет, я боюсь. Блин, она влиятельная как будто, да? Мне Вот кажется, я вот во всем интернете больше всего боюсь пиздеть на нее и Гном Гномыча. Вот как будто за это реально могут прийти и по башке надавать. родители, ну да, до сих пор доказывают, что если родители, прикинь, ты ругаешься с 30-летним челом, и он зовет батю, все равно стрёмно. Приходит 58-летний батя и начинает с тобой разбираться. Ты его уже не побьешь, потому что он старый. Блин, но батя у нее вообще не грозно выглядит. Какая разница, сам факт. Она говорит, я сейчас зову батю. А у бати есть суперсила, он не может проиграть при ребенке. Ну а ты своего батю позовешь. Да, чтобы он с меня бы еще больше смеялся, Не, ну реально, тебе ребенок говорит, я позову батю. Ты говоришь, я тоже позову батю. я бы с удовольствием. Пусть батя разбирается, мы все посидим, чай попьем. Блин, как будто можно так до сих пор делать. Просто ведь говорить, я сейчас батю позову. Если копы подъехали, да? Так, стойте, не уходите, сейчас батя приедет. В каких случаях можно позвать батю? Ну реально, если Когда ДТП, покакал. наверное, пока батя не мертв, ну, пока батя жив, он должен решать все. Приехать там с мужиками, с гаишниками. Ну вот есть такое ощущение просто. Либо тебя разведут жестко. У меня был... Можно историю рассказать? Да, расскажи. Про батю, когда я Вообще позвонил. все, что хочешь, расскажи. Есть у тебя там все. Реально, это клевая история. Я в Приднестровье был и скрывался от армии до 27 лет. И ночью еду на машине, с другом отвожу его домой, надо было ехать к себе. Меня тормозят, а я жестко начинаю нервничать, потому что я знаю, что я в розыске. Ну, из-за военного дела. И у меня вот так адреналин сюда подступает, и он спрашивает, добрый вечер, можно ваши документы? Я, знаешь, так... Не могу ничего сказать, даю ему, он так сразу на меня посмотрел, проверяет, говорит, а страховка есть? Такой... И не могу сказать там, у меня просто вот тут вот встало. Он такой, так, а что с тобой? Я говорю, ну ничего. Он говорит, да ты вообще какой-то странный, ты что, там употреблял? А я тогда вообще трезвый был. Я говорю, да нет. Они ведут меня в машину. Начинают что-то туда-сюда, туда-сюда. Я говорю, ладно, мужики, типа. Они говорят, поехали на банку. Я говорю, поехали. Это что? Сдать мочу на анализ. А, Я говорю, так и поехали. говорят на банку? Да. Я говорю, они говорят, никогда не привлекался по 228 или что-то подобное. Я говорю, нет. Они говорят, ну, давай мы сейчас позвоним, узнаем. Звонят. Говорят, вот Стукалов Александр. Они такие, о, так, а я слышу там вот в телефоне, он в розыске. А эти двое вот так уже руки трут. Я говорю, так, мужики, стоять. Это просто армия, я живу в Польше. Я приехал навестить родителей на Новый год, пожалуйста, типа не забирайте меня. И они что-то такие, я говорю, у меня вот с собой есть $300. Сразу на месте решаем, и я уезжаю, все счастливы, не портите мне жизнь, мне это нахер не надо. А они что-то смотрят, короче, на права, такие, фамилия у тебя какая-то знакомая, Стукалов. Мы случайно не знаем твоего батя? Я говорю, не, мой батя никто, типа он торгует на базаре, типа ничего вы его не можете ниоткуда знать. Они говорят, не, звони бате, если он скажет, что можно, мы все сделаем, нам лишний шум не нужен. А там еще какие-то были проверки сейчас в ГАИ, они боялись, что батя утром прозвонит и скажет, что вы у моего сына денежки забираете. А батя большая шишка? Но он большой просто. Я звоню Но он бате, не фермер. а это... Что Или нет? что ты сказал, на базаре работает? Ну, там, я говорю, у нас точка на базаре, он никто. Ну, типа, точно никак не повлияет на вас. Они говорят, нет, звони. Я звоню, это 2 часа ночи, суббота, батя сидел в гараже с мужиками, отдыхал. 2 часа ночи он спит, я так звоню, он говорит, алло. Я говорю, алло, бать, меня, короче, тут в армию забирают, спрашивают, кого ты знаешь в ГАИ, меня так отпустят без денег. Он говорит, чего, блядь? Я говорю, ну вот спрашивают, меня хотят в армию сейчас забрать. Прикинь, как это тупо вообще. Меня сейчас в армию хотят забрать. Спрашивают, кого ты знаешь из ГАИ. Он говорит, я никого не знаю, пусть забирают, пока. И бросает трубку. А у меня сейчас, кстати, тогда телефона не было. Я попросил у них телефон, чтобы позвонить. Я звонил с коповского телефона бате.
Он первый раз бросает, я отдаю, он говорит, ну что, забираем тогда. Я говорю, да не, мужики, Блин, вы я чё?» хочу видеть эту сцену в гараже, когда мужики такие говорят, чё, кто звонил? Он такой, Не, «Да». он уже спал, он уже Он спал. такой, там мошенники. Не-не-не, он уже спал. Звонил еще с коповского телефона, потому что я приехал в Приднестровье, у меня не было связи, типа на недельку приехал, не стал делать симки. Ну, точно своему отцу позвонил. Да, да. Я говорю, мужики, он пьяненький, просто не понял, дайте еще раз позвоню. Я их так уговариваю, они говорят, ладно, звони. Я звоню бате, он говорит, так, мужики, ну это хуйня полная, вы же понимаете. Коп забирает телефон, говорит, да не переживайте, мы его отпустим, просто скажите. Он говорит, так, не договаривайтесь, хотите, едьте ко мне. Они говорят, да, хорошо. Я сажусь в свою машину, у меня ноги жестко трясутся, так бьют аж по педалям. Я еду, за мной копы, так с мигалками, через весь город мы едем, подъезжаем во двор, я ставлю в конце двора, возвращаюсь, иду пешком. Коп стоит в начале двора вот так, я иду оттуда. За ним мигалки, он в форме, он кричит на весь двор, не бойся, малый, ночь, тишина полная. И он орет, не бойся, малый, сейчас все порешаем с батей. Батя спускается, с ними даже не разговаривает, так $100 дает им в руке, разворачивается и уходит. Еще и бензина сожгли. Да, времени сколько, вообще $300 я им сразу предлагал. Ва. Ну и вот, батя решает вот так вопросы. А всего-то мог отслужить Санек. Да, сейчас вы, что? И всей бы этой ситуации не было. А это что, со Сталином связь? Товарищи? Ну давай, ладно. Все-таки. Простите. Олечка Бузова. Не уважаю, не респектую. Подбешивает. Дальше. Она записала чистосердечное признание. Я все-таки дура. В некоторых ситуациях мы все немного Олечка Бузова. Мои хорошие, вот сейчас будет чистосердечное признание. Я все-таки дура. Мои хорошие. Блин, ну круто так все-таки разобраться. Не, ну видишь, это рост личности. Скоро она осознает, что она человек еще. Потом поймет, что песня это не ее. Птица-мутант. Птица-мутант. Это твоя? Да. Это ужин мой. Гули-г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 ули
Ну, что сказать? Прикольно. Это, наверное, год работы у психолога. Сразу Нет, на лицо. Пусть она... Я не думаю, что это даже вырвано из контекста. Думаешь, это полный рилс? Да, я думаю, что она ехала просто в машине и такая, блин, я все поняла. Ну ладно, я думаю, это хорошая новость. Но не такая, как следующая. В Подмосковье пассажиры заподозрили водителя маршрутки в продаже на свае прямо в салоне, И тут всплывает футбольный клуб наш. которому Да, футбольный да. клуб, который за снюса не разрешили. А это Айфоны. не то же самое? Не, то снюс. Ты что, разницы вообще не знаешь? Снюса на свай. Это все, что курительные табаки во рту, не? Не, на свай это из куриного говна, то, что вот так под А губу. куриное говно это не миф? Нет, это кайф. А голубиная? Это уже Где для ига? эстетов. Да. А вот куриная это, по-моему, классика. Но я не знаю. Просто у нас в маленьком городе, в котором я жила, его бабушки, которые семечки продают на улице, они на свай продавали. Я ни разу не видел в жизни на свай. Сейчас о чем речь идет в маршрутке? На свай продают. Блин, ты ни разу в жизни не видел на свай? Не. Я почему-то думала, что ты его продаешь. Я специально думала, ты обрадуешься, что в Россию уже можно ехать. Освободилось место в маршрутке, где можем продавать? Да не, ну прикинь, что за технологии. Там вообще жестко снабдили метро. Там сейчас телевизоры, Wi-Fi, теперь еще и на свай. Повестки. Да это Диснейленд для взрослых. Диснейленд и так для взрослых. Я в 19 лет отлично провел время в Диснейленде. Правда, со шмалью, но Ты в 19 лет стихи писал.
А потом вот это был мой рехаб, правильно. Да, реально, так и было. То есть ты не знаешь, где взять на Разрушенными свадьбу? города. Что? Ты не знаешь, где взять на свадьбу? Так, куриный помет же. У меня, кстати, курочки пасутся на заднем дворе, где я живу. По твоим словам, он там. Дмитрий Маликов случайно проезжал мимо ЗАГСа, увидел молодоженов и решил поздравить песней. Ну и тут, короче, видео, как Дмитрий Маликов выходит из машины и начинает петь на чужой свадьбе прямо на улице. Я не буду это показывать, я просто хочу обратиться к Дмитрию Маликову. Дмитрий Маликов, ты что делаешь? Они же заплатили деньги за эту свадьбу. Я бы... Отсутствие песни Маликова можно расценивать как подарок. Вот если ты заказал диджея, и там ни одной песни Маликова, ты ему подходишь в конце и говоришь: особое спасибо за В отсутствие. конце объявляют: а сегодня мы передаем спасибо Дмитрию Маликову, который не заехал на эту Да, свадьбу, не да, исполнил да. свою песню. Просто пиздец, ты 3 миллиона тратишь на свадьбу, с друзьями стоите там такие веселые, и вылетает откуда-то Дмитрий Маликов со своей песней. Неуместнее Маликова на свадьбе это вот стендап чуть-чуть. И вот такие вот долгие буквы «и» у ведущего. Я пытался. Прости. Я буду копить... Баллы спасибо. Сколько надо накопить баллов спасибо, чтобы скинуть их Маликову, чтобы он не приезжал на твою свадьбу? Просто сказать спасибо. Куда ему написать? Я предлагаю какое-то выпустить видеообращение. Дмитрий Маликов. Все. Спасибо, хватит. Все реально. Ну, Достаточно. Подожди, а какие у него хиты есть? Я, может... Я не знаю. Не ври. Не ври. Ты похож на человека, который до 14 лет под кассеты Маликова писал. Не, но с бабкой мы точно что-то под Маликова тусовались. Но я не помню ни одной его песни. Да любую, давай сами сочиним. Это будет песня Дмитрия Маликова. А мое сердце разбито. Мне кажется, это такое. Так а такая песня есть. Да? «Мама, мое сердце», конечно. Ну давай ее споем тогда. А это Маликов? А мое сердце... С кем ты разговариваешь? Я тут. Мое сердце разбито. Ну, Сань, Ау. ты же говоришь, такая есть. Все. Ну, есть такая, да. Ну и как она поется? А мое Сердце сердце разбито. разбито. И я скучаю по тебе. Да что ты, блядь, все знаешь? Я честно, я клянусь, я не знаю ни одной видно. эстрадной песни больше, чем И меня мотив. знает вся наша твори... Ну вот. Ну, да, Ирина, ну, Блин, она теперь везде мне будет в голове играть. я тебе могу И помочь. мое сердце... Не, все, если это песня Дмитрия Маликова, я хочу, чтобы он ее исполнил. На твоей свадьбе. Ой, дай бог, свадьба будет. Значит, у меня будут деньги, Не, это вообще... жена. А жена-то потом все деньги заберет. А? Змейка. Подколодная. А я теща приедет. Тогда что? В следующем году твоя свадьба. Дмитрий Маликов. С Дмитрием Маликовым? Моя свадьба. Сколько ему лет? Ему уже под 60, да, где-то? Вообще, не Его сер- Дмитрий вообще зовут? Вообще имя как будто не подходящее для человека, которому 60. Да, да. Димка Маликов. Димка Маликов тот еще сорванец. Кстати, если тебе выровнять волосы, то Я ты... вот похож, да? Да. Можешь тоже ходить здесь по свадьбам и петь. Мое сердце разбито. Блин, мне кажется, последние 10 лет драки на свадьбах начинаются только из-за Маликова. Из-за того, что он не приехал, или из-за того, что он приехал? Какую бы ты хотела себе песню вот, из старой эстрады на свадьбу? Вот объективно реальную. Вот это. Позови меня с собой. Я приду сквозь... Ну, это классика. Это... А ты? Это знать надо. А ты? Ни одной не хотел бы. А пей пиво во дворе, пей пиво перед сном. Пей пиво на траве. Ну, это... Ну, я идеально ее представляла на твоей свадьбе. Да ты охуеешь на моей свадьбе. У тебя платье, это будет красиво. Ой, Сань, дай бог, блядь, на платье еще накопить. Давай.
Правительство поддержало проекты повышения штрафов за курение у детсадов и школ. Штраф могут увеличить до 2000, 3000. Сейчас он составляет 500, 1500. Но детсадовцы охуели реально курить прям там. Да, из-за них же в ресторанах запретили курить. Ну, потому что взрослые курят, и дым сразу так наверх уходит. А детсадовцы под столом, у тебя все вот вещи прокуренные, знаешь, сразу. Бывало такое, домой пришел и пенис прокуренный? Да, это детсадовцы. Напрочь. Курящие детсадовцы эти. Вот до сюда прокурен. Просто заходишь, там снизу дым. Не, ну а палочки можно курить? Представляешь, что За это 200 рублей штраф. за это 200 рублей штраф. Ну, Ну а с детсадовцев что будут брать? Ну, а что ты думаешь, у детсадовцев денег нет? Если они курят. Сигареты забирают, да? Как раз пачка 200 рублей где-то стоит. Я думаю, что если детсадовец курит, то у него вот дофига денег. Ну, а у кого сейчас стричь? Да, это значит не детсадовец, а опять же этот персонаж из первой новости. Крош. Ну, конечно, макаку продал, стоит, курит. Только каждый 11-й российский мужчина считает себя скуфом. Большинство идентифицирует себя как масики и чечики. Каждый третий парень уверен, что является заботливым, часто дарит подарки или же нейтрально относится к девушкам. Вернее говоря, гей. Показал опрос. Каждый 8-й мужчина ассоциирует себя со штрихом, а всего 8 идентифицирует себя с тюбиками. Это вопрос, как я себя идентифицирую, или Просто статистика. сухая статистика? Всего 8% тюбиков. Они в меньшинстве. Что, их надо защищать? Не знаю. Какой-то фонд по охране тюбиков организуем? Ну, да, они... А кто их должен защищать? Скуфы? Не, их штрихи должны защищать. Но они только на зарплате смогут, потому что так обычно штрихи обижают тюбиков. Ну, ты чечик, я думаю. Комфортик? Ну, Чечик это что? Ну, чечик просто какой-то... Ну, скорее, это знакомый чел. Чечик. Не, ну там странно, что вообще было разграничение на эти расы мужские, но с учетом отношения к женщинам. Типа вот говорят, эти скуфы, а эти следят за потребностями девушек. Это Ну, скуфы — это же такие, типа, незаботливые? с пивным пузом. Такой. Я знаю, кто. И сидит дома, играет в игры. Да. Но к подруге, наверное, он может проявлять заботу. Нет. Нет, хорошо. Ты за скуфов, да? Не хочу заскуфиться. Но я не против их. Вот штрихи опасные, мне кажется. Вот штрих — это... Он на адидасике подошел, у него вопросики, кабанчиком метнулся туда-сюда. Это штрих. И вот они мне в основном не импонируют вообще. Они даже бывают чересчур сладкие такие, знаешь, слащавые, но все равно они штрихи. И от них чувствуется вот это криминальное прошлое. Они еще мечтают о 90-х. А кто не мечтает? Не, ну... Со штрихом зато ты в безопасности. Вот если бы ты был женщиной, сосал бы пенис? Думаю, да. Сейчас вышли на улицу. Карго твой А ты? Королева Британии Елизавета II 2 месяца откладывала собственную смерть. Все из-за последнего долга. Я чё у друзей беру в долг и не отдаю? Я вот тебе хотела сказать, Санек, можешь не возвращать тот полтос. Я хочу, чтобы они подольше пожили просто. Так нет, это ты, если ты все долги отдашь, то ты умрешь. Она не умирала, потому что она должна. А она должна была? Да. Кому должна была? Но Или ей должны были? Не- И она настолько жадная собака. Я подумал, в этом прикол. она такая, они у меня тогда в Макдональдсе. Да, говорит, Сказали, мы давай. тебе закинем потом. И, суки, не вернули. Не, я думаю, здесь наоборот. Она торчала. Да не, легче сняться, ты чё? Она не платила, если там 90 лет, что она за последние 2 года решила выплатить? Не, там такая сука старая. Нет, не верю. Мне кажется, она просто жестко прокрастинировала. Откладывала собственную смерть. Она просыпалась такая, сегодня умру. Ну и нет. А может просто на Королевском кладбище ебануто дорогие места? И она, как классическая бабка, собирала себе на место на кладбище. Ну, прикинь, если на обычном российском кладбище место стоит невероятных бабок.
А в Англии, на территории Королевского дворца, ну там место, наверное, я не знаю, полцарства стоит. Я задумалась. Пора собирать деньги. А? Не, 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 ну я тут вообще- думаю, 100% это из-за жадности. Только жадность может так тебя... Или месть. Вот две движущие силы Не, вообще в там мире. в оригинале, типа, она должна была какие-то дела передать. Типа, это ее последний долг. Типа, она думала, что без нее не вывезут и не умирала. Да, она травила над всей семьей. Ты видела, следующий король пришел уже старый. Ну, может быть, она хотела посмотреть, как он умрет, и вообще это вот супер угар. Все ждут, а ты, сука, живешь до 100 лет. Долг последний. Хотел бы так угорнуть? Я бы хотел быть королем, конечно. Мне кажется, у меня что-то есть королевское. Вот, например, фас, анпас. Хоть что-то есть? А прикинь, ты в 98 лет узнаешь, что ты на самом деле король. Я вообще, я такой, ну, еще бы. Почему только сейчас сказали? Не, вся моя жизнь в этом. Вся. Я даже не удивлюсь, что я король такой, и что сейчас я узнал. Все будет на своих местах. Нет, они за тобой приехали и сказали, типа, там умер предыдущий, Да, да. ты должен сейчас с нами скакать. Стать королем, да? Да, да. Как в Шреке. Блин, ну в 98 хз. Да, я бы поехал все равно. Накутился бы напоследок. А прикинь, они тебя Вот есть разыскали. депутатский кокаин, а есть королевский кокаин. Конечно, с него все началось. Первым было не слово, а королевский кокаин. Они сначала создали королевский кокаин, а потом вокруг него королевство образовалось. Но я представляю, как они вырываются такие, типа, Саня, ты должен кое-что узнать, а ты сидишь там в своей картонной короне дома. Из Бургер Кинга. Да. Блин, ну королем. Я бы реально хотел быть королем Приднестровья. Вместо Гушана. Гушан? Ну, это наш король Шериф. нынешний. Да, шериф. Шериф. Но как будто в Приднестровье вообще непонятно, это Запад, Восток, что это там, блядь, шериф какой-то в городе. Я Да, когда это дикий вестерн. я представляю там, что все ходят вот так вот с пистолетами. Заходят там. Новый шериф в городе. И ты можешь прискакать на палке. Сказать, новый король. На палке. Ну, вот тут голова коня. Хобби-хорсинг. Хобби-хорсеры могут Приднестровье захватить. Как... За 2 дня. Да, да. Конная кавалерия. Просто вот так зайти. Один заходит сверху. Ну, Приднестровье же такое вытянутое, как щелочка. Да, да. Но профессиональный хобби-хорсер может так сильно оттолкнуться, что он перелетит в Приднестровье. Не, профессиональный хобби-хорсер все отлично рассчитает. Он же профессионал. Но у него необузданный зверь между ног. В Питере продают картошку в форме члена, который возвращает потенцию, приносящую богатство по фэншую. Стоит талисман всего 135 тысяч рублей. Не отрывая от ботвы, да, ее надо употреблять. Ну, ее не с землей продают. Просто я знаю, чтобы восстановить потенцию, это надо воздействовать на простаты. Наконец мы на твою территорию зашли, да, где ты эксперт? Просто за картошку в виде 35 члена. тысяч можно мужика с отличным стоящим членом нанять. Каждый раз, чтобы он работал вместо тебя, и тебе потенция, в принципе, больше не нужна. За 135 тысяч можно платить квартиру, блин, на 7 месяцев. Или на сколько? Нет. На 3 месяца. И у меня потенция будет всегда. В оплаченной квартире у меня постоянная потенция. Меня ничего, наверное, так не возбуждает, как оплаченная квартира на несколько месяцев вперед. Я не знаю, что в своей будет. Мне нельзя будет... Кончаешь там все, да? Да, первое время нельзя будет заводить детей в мою квартиру. Не, но это по фэншую, понимаешь? Приносящее богатство по фэншую. Они нашли эту картошку в виде пениса и такие, 135 тысяч рублей это будет стоить. А были ли покупатели, известно? Вот здесь Ну. не столько интересно этот приимчивый чел, потому что, в принципе,
И я представляю, что я такой нашел, такой, ну, отлично, заработаю. Но мне интересно посмотреть на чела, который это покупает, и что у него дома еще за сувениры есть. По фэншую или там все в пенисах. Я уверена, что это покупают. Овощные пенисы. Много видел овощных пенисов? На черешне, например. Овощный пенис. Ягодные пенисы. Погоди, вот ты сказал, у твоего бати овощная точка на базаре. Мясная. А по соседству должна быть лавка с овощными пенисами. Было. И тогда это будет самый успешный бизнес. Ну, самая крутая точка на базаре. Потому что все будут по ним ориентироваться. Овощные пенисы — это все после импотенции? У нас про человека говорят овощ. И... Но мы про другие говорим. Ну, там похож на овощной пенис. Сориентируйся уже, Сань. Компас есть? В твоей жилетке можешь посмотреть, я уверяю, там есть компас. Ну, Я думала, ты скажешь, посмотри, там есть овощные пенисы. это у меня тут. В моих Не, ну- широких штанинах. Представляешь, если рядом с точкой твоего отца, где мясо, лавка с овощными пенисами, тогда все говорят: о, пойдемте вот в ту мясную, которая рядом. С овощными пенисами. Не, ну и так и что будет? Всё, Это лишняя её- популярность. Ее будут знать. А если вот ты узнаешь, что все твои друзья выбирали между тем, оплатить тебе квартиру на месяц или купить себе один овощной пенис. И выбрали овощной пенис. Как долго ты будешь биться в экстазе от счастья? У меня будет неделя овощной пенис. Потом вот этот загниет. И у меня болячка отойдет. Не, ну это просто... Ну я не знаю. Мне даже сейчас плохо стало. От овощного пениса. Ты разволновался? Да. Ты из-за Ты того, что- приготовил овощной пенис, что ли? Нет, ты сказал. Мы все на него скинулись. У Сани сегодня, кстати, день рождения. Никаких овощных пенисов. Ну что ж, это была Катя на вате. Спасибо, что посмотрели этот выпуск и узнали главные новости этой недели к этому часу. С нами сегодня был Саша Стук. Подписывайтесь на него в скайпе, пишите ему письма на почтовый ящик, он оставит номер в комментариях. И приходите к нему в гости. Сюда, получается.